Сегодня день рождения Оптимуса. Он с радостью сделал селфи, чтобы отметить этот день. Сразу после этого он решил потратить целый день на то, чтобы пойти куда-нибудь и развлечься. Куда бы он ни пошел, он видел, как кто-то фотографирует, и бежал фотографировать и саботировать работу каждого, вызывая у всех крайний гнев. Okay. В конце дня, как только он открыл дверь в свой дом, Оптимус испытал огромную радость, когда все устроили ему вечеринку-сюрприз по случаю дня рождения. Но от привычки трудно избавиться, когда он достал телефон, чтобы сфотографироваться. И поэтому Оптимусу положили на лицо торт с кремом. Oh, yes. Aha! Okay.
Hulk smash!